революция, секс, кровь, редкет и... мои подтяжки. Что общего, а? Конечно, цвет настроения красный, и сегодня мы в пробке. Поехали! Сегодня цвет настроения красный. У меня красные подтяжки, у меня красное нижнее белье и у меня красный диплом. Что у тебя красного? Нос, глаза и то, что ты повторила. У меня нижнее белье красное. Я думала, у тебя красный диплом. Не, у меня синий. Вкусненько вам, господин Орлов. Послушайте, ну дайте бухануть нормально, ну. Цвет настроения какой? Красный. А у меня подтяжки красные, смотри. А у меня трусы красные, смотри. Все, я сдаюсь. Хорошо, скажи, что сегодня поете? Сегодня поем музыку. Сегодня поем любимые песни о главном. Старые, новые, забытые, может даже не совсем забытые, но не менее хорошие и любимые. Красный для меня цвет самого хорошего, самого доброго, что существует. И поэтому у меня год начался красным. Вот так вот. Что пьешь, красное вино или Red Cat? Red Cat без алкоголя. Замечательно. Настя, ну ты потрясающе выглядишь. Скажи, мужчина вот так вот ходит, смотрит? Нет, я прикрываю волосами обычно это все дело. Это ты для меня, да, вот и ну, так да. Вот? Ну я кайфую, молодец. Как новогодние праздники провела? Очень классно, очень, конечно, было много работы, но мы выдержали и сейчас опять в строю. Хорошо. Если говорить революция, секс и Red Cat, что выберешь? Революцию? Ты за Лободу? Да, да, да. Глебушка, любимый напиток? Мой любимый напиток — пиво, Red Cat, ну что, естественно. Что, по мне ж видно, я пивной гурман, очевидно. Все, молодец.